В эфире телеканала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Президент Украины Петр Порошенко обратился к украинцам накануне внеочередных парламентских выборов. Глава государства уверен, что выборы чрезвычайно важны для страны на этом этапе развития, и новый парламент сможет успешно воплотить план изменений, реализация которого обеспечит европейские стандарты жизни и достойное место Украины в мире. У, вас, У вас чрезвычайно широкий выбор. Власть обеспечила честную, конкурентную, свободную и прозрачную избирательную кампанию. Она полностью соответствует европейским стандартам. Прошу, выбирайте по совести. Помните, что голосование за деньги а ты не является преступлением не только для тех, кто покупает, а и для тех, кто продает. Голосуйте за Украину. Соборную, единую, неделимую, европейскую. Слава Украине! Премьер-министр Арсений Яценюк призвал украинцев прийти и проголосовать на выборах, ведь для будущего Украины важен каждый голос. Тем более, что 26 октября мы будем выбирать новый парламент, первый после революции достоинства. Именно этот парламент обязан гарантировать Украине неизменность курса в Европу, а также служить украинскому народу. Глава правительства подчеркнул, даже в условиях военной агрессии против Украины власть сделает все возможное для того, чтобы эти выборы были честными. А каждый, кто придет голосовать на свой избирательный участок был в безопасности. Правительство сделало и делает все необходимое для того, чтобы каждый гражданин, который пришел на избирательный участок, чувствовал себя в безопасности. Мы обеспечим волеизъявление украинцев. Дорогие соотечественники, голос каждого из вас слишком весомый. Нужно обязательно прийти на выборы. Цена этих выборов является слишком высокой, чтобы оставаться дома. Придите и проголосуйте. Украина призвала Россию осудить местные выборы, которые пытаются провести незаконное банформирование на подконтрольных им территориях на Донбассе. Об этом заявил временно исполняющий обязанности постпреда Украины в ООН Александр Павличенко. Москва должна четко дать понять боевикам, что их выборы незаконные, противоречат украинскому законодательству и мешают мирному процессу на востоке нашей страны, сказал Павличенко. Кроме того, он призвал террористов обеспечить беспрепятственный доступ к избирательным участкам на парламентских выборах. Тему гражданам Украины, которые живут в районах подконтрольных боевикам. 26 октября террористы готовят в зоне АТО вооруженные провокации под видом бойцов батальонов спецназначения МВД, сообщает Министерство внутренних дел Украины. Из захваченного террористами Новоазовска в штаб антитеррористического центра поступила оперативная информация, что там замечены несколько КАМАЗов с опознавательными знаками АТО. На этих автомобилях передвигаются люди, одетые в камуфляжную форму со знаками батальонов АЗОВ и Айдар, говорится в сообщении. По данным МВД, в Новоазовске нет и не может быть украинских бойцов. Ведомстве предупреждают о возможных провокациях и призывают население прилегающих к зоне АТО районов быть бдительными и не поддаваться на провокации, а также не паниковать. Накануне выборов, подразделения сил АТО переведены на усиленный режим службы, сообщили в Совете нацбезопасности. Правоохранители и представители спецслужб будут обеспечивать безопасность избирателей и членов комиссии на всех этапах. Ожидается, что завтра на избирательные участке в Донецкой области придут около полутора миллиона граждан. За последние сутки никто из украинских военных не погиб. Десять силовиков получили ранения. Активность террористов в зоне АТО не повысилась. По данным СНБО, наблюдается передислокация боевых и техники в направлении Дебальцева и Донецкого аэропорта. Масштабные атаки на него пока не совершаются. Ситуация вблизи Мариуполя под контролем сил АТО. Ситуация на 32-м блокпосте в районе населенного пункта смелая, контролируемая. В данный момент он не обстреливается. У наших военных достаточно оружия и боеприпасов, чтобы отразить возможное нападение. В случае необходимости подразделения вооруженных сил готовы предоставить подкрепление защитникам блокпоста. Для этого сформированы резервные бронегруппы. В обеспечении порядка на выборах принимают участие спасатели. На дежурство 26 октября выйдут около 7,5 тысяч сотрудников госслужбы по чрезвычайным ситуациям и 2 тысячи единиц спецтехники. Из них 4,5 тысячи человек будут находиться непосредственно на избирательных участках по всей стране. Еще 3 тысячи будут патрулировать в населенных пунктах Украины. В Киеве и области будут дежурить более 700 спасателей и 180 единиц спецтехники. Система выборы функционирует исправно и бесперебойно. Какие-либо заявления о несанкционированном вмешательстве в киберпространство Центральной избирательной комиссии не отвечают действительности. Об этом сообщил советник председателя СБУ Маркиан Лубкивский. Специалисты службы безопасности и госслужбы специальной связи также проверили работу региональных сегментов системы выборы. Все серверы усиленно охраняются тщательно проверять всю поступающую информацию накануне и в день выборов. С таким призывом к представителям СМИ обратился спикер Совета нацбезопасности Андрей Лысенко. По данным СНБО, в субботу и воскресенье ожидается вброс огромного количества неправдивой информации с целью запугивания людей. Лысенко призвал СМИ распространять только проверенные данные и напомнил, что 26 октября будут круглосуточно работать инфоцентры СНБО и пресс-службы силовых ведомств. Предварительные результаты выборов Центральная избирательная комиссия надеется получить вечером 29 октября или утром 30. -го. Об этом сообщил председатель ЦИК Михаил Ахиндовский во время встречи с делегацией наблюдателей от Европарламента во главе с Андреем Пленковичем. Глава ЦИК выразил сожаление, что парламент так и не смог внести изменения в действующее избирательное законодательство касательно проведения выборов военнослужащими в зоне АТО. Сегодня в Украине день тишины. Накануне внеочередных парламентских выборов агитация запрещена. Во всех населенных пунктах должны убрать все агитматериалы. Запрещено также обнародовать результаты социологических опросов. Напомним, предстоящие выборы пройдут по смешанной системе. В 27 из 225 округов выборы проводиться не будут. 12 таких округов находятся в Крыму. Граждане Украины, проживающие на полуострове, смогут проголосовать за кандидатов по партийным спискам на материковой части страны по упрощенной процедуре изменения места голосования. И по такой же системе смогут проголосовать жители Донбасса. Сепаратисты на Донбассе создают атмосферу страха, что негативно влияет на способность граждан Украины реализовать свое право голоса. Об этом заявил постоянный представитель США в ОБСЕ Дэниел Бер. По его словам, любые усилия по срыву выборов будут отслежены. Бер добавил, что Соединенные Штаты решительно осуждают любое вмешательство в законный демократический процесс в Украине и право граждан мирно выбирать собственных лидеров. Также в Штатах надеются, что украинские граждане Крыма смогут осуществить свой закон право проголосовать на выборах, несмотря на незаконную оккупацию России. Никаких решений по режиму санкций в отношении России, которые остаются в силе, саммит ЕС не принял. Об этом говорится в итоговом заявлении съезда. Европейский совет напоминает о предыдущих решениях о запретительных мерах. Он продолжит отслеживать ситуацию в Украине для предоставления дальнейших указаний в соответствии с необходимостью, говорится в опубликованном заявлении. Вопрос о переоценке режима санкций против России будет рассматриваться только после выборов в Украине на встрече постпредов 28 стран Евросоюза. Союза в Брюсселе. Напомню, ЕС, США, Канада, Австралия и другие страны в связи с ситуацией в Украине ввели в марте-сентябре санкции против ряда российских бизнесменов, политиков и компаний. Иван Охлобыстин стал персоной Нонграта в Латвии. Российский актер не выступит 7 ноября в Рижском доме конгрессов. Теперь бывший священник не въездной в эту страну за то, что провоцирует этническую ненависть между народами. Напомню, в черном списке Латвии уже значится Иосиф Кобзон, Олег Газманов и Алла Перфилова, известная под сценическим именем Валерия. Напомню, Ахлобыстин крайне негативно относился к участникам Евромайдана и не скрывал поддержки Беркута, а также призывал к тому, чтобы Россия вела войска в Одессу и молился за победу русского оружия. В июне из-за бойкота украинских зрителей Хлобыстин отменил свои выступления в Киеве. В завершении нашего выпуска финансовая информация. Оставайтесь с нами.